Дописывая этот стих, я вспомнил про его начало. Оно негромко прозвучало, стих шевельнулся и затих. Он пробуждался, как медведь, засевший на зиму в берлоге. Уже глаголы и предлоги, как лапы, стали в нем неметь. И вот он вылез, мокрый, тощий, облизан липкою весной, снегов обламывая толщи, и потянулся всей спиной. И вдруг взревел, и вдруг запел всей глоткой, всей волнистым небом. Так заорал он над сугробом, что я и сам оторопел. И стал он весел потому, что стих не может быть не весел. Он весел от очей и чресел, и очень хорошо ему вдыхать, дышать, реветь, стонать, бесчинствовать и бесноваться, обламывать и обминать, и с гласными согласоваться от А до О, от О до Ю, от Ю до И. Какие звуки, изогнутые, как из луки, как реки, из которых пью. И это я ору, пою дуплом огромной носоглотки, радующейся бытию, хлебнувшей звуков словно водки. Как хорошо, что темнота, что пахнет лесом, ливнем, глиной, что сотни гласных изо рта выкатываются лавиной. Вот и пошло. Теперь не трусь, куда девалась лень былая. За что угодно я берусь, отказываться не желая.